незаметно. Пердеть и громко кашлять. Пердеть и громко кашлять. Сегодня не учат пердежом. Кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, шептануть. Кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, пердануть. Громко, громко. Пердануть лучше незаметно. Шептануть. Выйдет, пернет. Нифига. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Красиво пернуть. Правильно. Не пердануть, а шептануть. Попочкой и не двигаться. Все. Кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, шептануть. Кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, кашлять, хмукать, пердануть. Громко, громко. Пердануть лучше незаметно. Шептануть. Выйдет, пернет. Нифига. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. А нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, возраст уже. А нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, выдревать не очень. А нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, возраст уже. А нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, а нос должен быть заросший, выдревать не очень.